Вторую минуту у нас не прозвучит, Камала Эля у нас заболела. Я автоматически все это сказала. Зато у нас прозвучит совершенно другой танец, близкий к нашему XIX веку. Это вальс. Вальс композитора Балиса Дворионуса исполнит Киселева Юля, тоже 5 класс. Юленька, пожалуйста. Я помню вальса звук прелестный, весенней ночи, поздний час. Его пел голос неизвестный, и песня чудная лилась. Этюд композитора французского XVI века Анри Герде исполнит Шевченко Вика 7 класс. Знаете, про этюд не написано стихов, но я когда-то давно читала стихи, и вот 2 строчки мне про этюд запомнились. Пианистка долго играла за этюдом. Вот все, что у меня осталось. Нет, пианистка долго играла, за этюдом следовал этюд. Вот точнее. А дальше они у меня выпали, к сожалению, из головы. Пожалуйста.
сыграли такой большой концерт, уже стемнело, уже настоящий вечер, и в завершении нашей программы прозвучит ночная сказка Сергея Халаимова. Этот композитор современный, очень талантливый, живет в Ростове-на-Дону. И эту последнюю пьесу я хотела предварить такими словами. Если грусть явилась в гости, если ночью вам не спится, поскорее позовите, прилетит к вам фея-птица, и крылом своим волшебным все печали отведет, сядет рядом и тихонько колыбель